Всем привет! Меня зовут Игорь Петрушихин, компания «Камины и печи Альма». И сегодня я хочу вам рассказать об отопительном камине, который мы делали в 2015 еще году в поселке Мичуринское, который находится в Ленинградской области. Почему захотел рассказать об этом камине? Ну, во-первых, на мой взгляд, он красивый. Да? То есть мне вот такие камины очень нравятся. Во-вторых, это отопительный камин, именно то, на чем и специализируется наша компания. А также, что самое интересное, на мой взгляд, это то, что мы проводили испытания его, растапливали уже там задолго, вернее, через длительное время после сдачи, топили в течение часа и снимали показатели температур с патрубка, с внутренней поверхности стены, с наружных поверхностей и так далее. Ну, для начала давайте расскажу вкратце об этом камине. Итак, это угловой камин, который находится в углу жилого дома. Дом выполнен из клееного бруса, если не ошибаюсь, либо каркасная конструкция, ну неважно. Стены деревянные, горючие, самое главное. Соответственно, в качестве каминной топки была выбрана каминная топка Schmidt Eco L6757H. L означает левый угол стекла, а H означает наличие механизма, поднимающего дверцу вверх. Дымоход использовали для этого камина Шивельюни 20 сантиметров в диаметре, если я не ошибаюсь. Поскольку камин находится в углу деревянного дома, то были очень высокие требования к изоляции горячей камеры, то есть самой каминной топки, от стен, и вся изоляция была выполнена из плит из силиката кальция, а теплоаккумулирующий корпус камина был выполнен из шамотных плит компании Weissheuer Tannwerke. Помимо теплоаккумулирующего корпуса и возможности обогрева помещения на первом этаже, в камине предусмотрена разветвленная конвекционная система, которая реализована при помощи изолированных воздуховодов, выведенных в два помещения на второй этаж, в детскую и родительскую комнату соответственно. Таким образом, когда камин работает, вот через такие решетки в полу на второй этаж поступает горячий воздух. Мы общались с заказчиком уже после того, как он перезимовал с этим камином. Со слов заказчика, камин работает отлично, все тепло. Единственный нюанс, на который заказчик жаловался, то что после того, как камин перестает работать, то есть после того, как топка перестает гореть, он довольно-таки быстро остывает. И с утра уже холодный. Соответственно, в разговоре с ним мы выяснили, что после того, как гаснет каминная топка, остаются открыты все конвекционные отверстия. Соответственно, это приводит к тому, что до тех пор, пока топка горячая, то есть пока температура топки выше температуры поверхности воздуха, идет активная конвекция, которая, разумеется, быстро остужает и каминную топку, и стены камина, и таким образом теряется вот этот эффект теплоаккумулирования. Мы посоветовали ему и говорим об этом всем нашим заказчикам, а также вам, если у вас подобные конструкции каминов установлены дома, что после того, как у вас каминная топка перестала работать, рекомендуется сразу же перекрыть конвекционные решетки. Это позволит, скажем так, остановить конвекцию воздуха внутри облицовки камина. И весь жар, который идет от каминной топки, он будет, соответственно, оставаться внутри, передаваться в теплоаккумулирующие стены, и тем самым вы значительно увеличите время, в течение которого и каминная топка, и стены вашего камина остаются теплыми. По нашему опыту могу сказать, что вот такие камины, конструкции таких каминов, они вполне реально обогревают дома в зимний период. При этом, если правильно пользоваться системой подачи воздуха на горение и конвекционной системой, то вы можете, проснувшись с утра, закинуть дрова в топку, и они разгорятся без спичек. То есть температура внутри каминной топки будет вполне достаточно для того, чтобы в течение всего времени постепенно обогревать помещение. Облицовка, как вы видите, выполнена из мрамора. Это что касается полок вертикальных элементов вокруг каминной топки. Ну а в качестве штукатурки мы использовали моделируемую штукатурку Weissheuer Tannwerke
Modeler of Inputs, она называется, да, при помощи которой можно делать как раз вот подобные текстуры и рисунок такой, как на этом камине. Ну, собственно говоря, о конструкции, наверное, больше рассказывать нечего. Давайте перейдем к испытаниям камина, как мы их проводили. Итак, мы испытывали этот камин весной, если я не ошибаюсь. Температура наружного воздуха была уже 18 градусов, температура внутри помещения была 21 градус. Испытывали мы этот камин в течение 45 минут и за 45 минут сожгли 5 килограмм березовых дров. После того, как мы растопили топку и пошла нормальная тяга, огонь занялся, да, дрова занялись, мы перекрыли подачу воздуха на горение, ну то есть, вот, вернее, рычажок, который управляет подачей воздуха на горение, на 50%, то есть наполовину от возможного сечения канала. Итак, какие же мы получили параметры при испытании нашего камина? У меня вот тут открыт акт его испытания, поэтому я прошу прощения, но буду подглядывать. Значит, температуры, которые мы замерили до растопки. На конвекционной решетке, да, вот такая там установлена конвекционная решетка с железы, температура была 21,4 градуса, на дымосборнике топки 20 градусов. На стальной трубе у дымохода, то есть вот топка подключается при помощи труб из нержавеющей стали, и вот на этой трубе температура составляла 19,8 градусов. На внутренней стороне корпуса камина, то есть если залезть вот через эту решетку внутрь и замерить температуру на шамоте, который с другой стороны находится, температура была 20 градусов, а снаружи 24 градуса. Соответственно, на вот этой вот ручке дверцы каминной топки температура была у нас 18,4 градуса, и на верхней части рамки дверцы каминной топки температура была 19,4 градуса. Начали топить. Прошло 10 минут. И через 10 минут уже на конвекционной решетке температура была 84 градуса. Да? Неплохо. На дымосборнике каминной топки, вот на этой части, температура составляла уже 152 градуса. А на нержавеющей трубе, на трубе из нержавеющей стали, 194 градуса. Это через 10 минут. Внутренняя часть шамота нагрелась до 32,8 градусов. Наружная стенка не изменилась в своей температуре и сохранила ее в пределах 20,4 градуса. С чем это связано? Если обратите на конструкцию этого камина, то мы видим, что за счет механизма подъема дверцы вверх у нас есть кожух, вот такой, да, который, соответственно, находится внутри облицовки камина и служит тем самым естественным изолятором. И, к сожалению, несмотря на удобство вот таких каминных топок, конечно же, вот эти передние части практически не нагреваются. А если и нагреваются, то через довольно-таки длительный промежуток времени уже путем теплопередачи по самому шамоту. Но, несмотря на это, камин в любом случае эффективен. И дальше мы посмотрим, какие температуры достигли. Итак, температура на ручке дверцы у нас была 36,4 градуса через 10 минут. И на верхней части рамки, вот здесь, уже 168 градусов. На поверхности камня под топкой, то есть мы делали еще замер вот этого декоративного камня, температура составляла уже 69,5 градусов. Прошу прощения, это температура камня над топкой, то есть да, мы вот эту часть замеряли. Прошло 30 минут, полчаса. На конвекционной решетке температура поднялась до 98 градусов. Это температура, которая уже не позволяет к ней прикоснуться. И таким образом мы понимаем, да, какой воздух горячий оттуда выходит. Такая же температура, кстати, была и на решетках на втором этаже. То есть уже через полчаса у нас в помещение поступает горячий воздух температуры, приближенной к 100 градусам. Ну, на мой взгляд, это очень здорово для камина. На дымосборнике каминной топки температура уже составляла 252 градуса. То есть можно сказать, что она вполне нормально нагрелась. И на стальной трубе 231 градус. То есть теплоемкость дымосборника повыше, за счет этого температура у нас становится через время топки выше. На внутренней стороне шамота температура поднялась до 71 градуса. На внешней стороне корпуса нашего камина уже 30 градусов практически стало, 29,1. Ручка у нас нагрелась до 56 градусов.
а верхняя часть рамки нагрелась до 217 градусов. Да, и поверхность камня над каминной топки поднялась до 86,5 градусов. Обратите внимание, что у таких каминов очень серьезное тепло идет от стекла. Это, безусловно, хорошо, потому что это дополнительный источник обогрева вашего помещения, но это опасно, потому что стекло раскаляется еще сильнее, да, нежели эта рамка, в него легко обжечься. Поэтому, если у вас есть маленькие дети, обязательно следите за тем, чтобы они держались подальше от этого стекла, так как огонь за стеклом кажется, что это безопасно, но на самом деле оно нагревается ого-го как. Итак, прошло 45 минут. Какие же у нас получились температуры? Конвекционная решетка разогрелась уже до 114 градусов. Дымосборник топки также остался на 252 градусах. А стальная труба температура на стальной трубе начала падать и опустилась до 183 градусов. Внутренняя сторона шамота к этому времени нагрелась на 83 градуса. И внешняя сторона шамота нагрелась уже до 32 градусов. Ручка дверцы у нас поднялась до температуры 56 градусов. Верхняя часть рамки увеличила свою температуру до 200 градусов. Ну и камень, который находится над каминной топкой, нагрелся до 91 градуса. О чем говорят эти цифры? Что же хотелось рассказать? Первое, хотелось обратить внимание на то, что вот такие конструкции каминов, они очень эффективны с точки зрения скорости нагрева помещения. То есть реально, на самом деле, через 10-15 минут после того, как вы начинаете его топить, у вас начинает выделяться реальное тепло от камина, да, которое нагревает помещение. А уже через полчаса вы можете находиться в помещении в комнатной одежде, да, скажем так, при условии, что приехали в зимний холодный дом. Это очень здорово. Второе, это вот цифры с последнего столбика через 45 минут. Говорит о том, что после вот этого первого эффекта быстрого нагрева помещения у вас камин начинает теплоаккумулировать тепло за счет своего корпуса. Да? Таким образом, вы быстро нагреваете помещение, но потом вы можете сохранить выработавшееся тепло и, соответственно, постепенно получать его в помещение уже после процесса топки камина. Как говорил сначала, для того, чтобы этот эффект удлинить, время этого эффекта удлинить, необходимо перекрыть все конвекционные решетки. Наверное, на этом все. Вы можете посмотреть более подробную информацию об этой работе на нашем сайте fireplaces.almag.ru. Если у вас есть какие-то вопросы по этому видео или вообще в целом ко мне, вы можете писать на мой электронный адрес igorь@petrushikhin.ru. Если вы хотите сделать подобный камин, либо же заказать у нас какие-то другие услуги, заходите на наш сайт almag.ru, переходите в раздел «Контакты», звоните нам, пишите, мы с удовольствием с вами пообщаемся, встретимся на месте, на объекте и постараемся помочь с решением вашего вопроса. Если вам понравилось это видео, ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. Надеюсь, что вы не зря потратили свои несколько минут жизни, что это видео было для вас интересным. Меня зовут Игорь Петрушихин. До новых встреч!